Ребекка, хватит дров. Ты так спалишь весь чертов Арканзас. Перед тем, как зажечь костер, мы пишем и кладем в него желание на удачу. Ребекка, ты просила загадать желание, и я хотел бы, чтобы все было иначе, но все так, как есть. А мое желание уже сбылось. Мы здесь вместе. Осталось только самое важное. Ну уж нет. Да ладно тебе, Ник. Элайджа, поддержи меня. Мне кажется, Никлаус скорее пеплом подавится. Ладно. Пришло время традиционной церемонии сожжения желаний. Мы записываем желания и сжигаем их на удачу. Этот день был лучшим в жизни. И знаете, у вас, народ, тысячи лет таких моментов. И пережив с вами этот день, я тоже почувствовала себя частью всегда и навечно. Не загадывал себе новых врагов, но почему-то год за годом... Сказал главный плохой мальчик в списке Санты. Но втайне он души не чает в младшем брате. Я знаю. Что когда меня не станет, вы будете объединяться. Снова и снова. И заботиться друг о друге. Поэтому я не боюсь. Всегда и навечно. Всегда и навечно. Всегда и навечно. Пускай я и оставлю вас сегодня. Это еще не конец для Майклсонов. Всегда и навечно.